Всем здорово, мужики. 20 июля. Короче, продуваемся. Сейчас дуемся и поедем на Колым убирать костер. Ни разу его не убирал, если честно. Валим, мужики, на Майский костер убирать. Возить будет Серега, брательник двоюродный мой, учитель математики и физики, подрабатывает на тракторе. Вот смотрите, ну под междурядку посеян широкорядным способом, пропашной сеял. Ветра минимум, барабан минимум. Такие вот семена костра. Я тут пока максимум, что я добился, чистоты. И вот это вот всего за один проход больше пол-гектара, и всего столько сыпанулось. Колоси нет, все, метелки, все вымолочено. Я костер первый раз собираю, поэтому настройки тут все с нуля пытаюсь поймать. Задние жалюзи вообще закрыл. Здесь шелуха просто. В одной метелке что тут? Ничего нет. Ладно, пока остановимся на такой настройке. Больше трогать ничего не будем. Поработаем, посмотрим. Вон Алексей косит на своем ячменек валит наш. Чтобы быстрее свалить, решили, Леха на своем будет. И наш комбайн. То есть два комбайна сейчас валят ячмень, начали. На сон тянет, может быть. Без мозга. Короче, загружаем по треть бункера. Ну, может, чуть меньше половины где-то. Бункер вот видно. Потому что костер, он слеживается, утрясается и стеной встает. А вибратора бункера у меня нету. Я в том году из-за того, что под ним все сгнило, и он сам сгнил. Короче, я его выкинул. Ну, вибратор тут не особо помог бы, но не совсем. Все равно пришлось лопатой помогать. Телегу не намолотили. Вот сейчас будет сыпаться и перестанет. Все. Идти лопатить надо. Такая, мужики, выгрузка. Приходится лопатой. А если полный набьешь, то вообще не выгрузишь. Вот так вот по трети, по половинке высыпаешь. Ну ладно, еще урожайность так себе, не сыпется ничего. Пошли одинарные волки, мужики. Это вот маленько не есть хорошо.
скорость не разгонишься больше 7-8. Трясет комбайн, жалко. Напоминает Колым. Так что здесь чем быстрее, тем лучше. И минус еще то, что одинарный волок комбайн. И тем более костер тут вообще трин-бринь. Что тут волочек-то? Где побольше, где поменьше. Ну, в среднем вот. Вообще ни о чем для Дона. Холостую трясется комбайн, и мусора много. И так мусор на костре идет, а это еще больше. Все, последний волочек мы сегодня забираем. Договорились, к 9 за нами приедут. Здесь он загущенный, здесь я обсевал этот край. Овраг же. Засыпаю и все. Музыки нет у нас. Блин, что и погрыз, все ничего не взяла. А я-то не знал, что поеду. Я думал, ремонтирую там все. А Андрей говорит, это давай там на костер, да, поехали там эти. Сначала устроили комбайн, когда молотили у него на панели. В общем, пшеницу, ячмень. В общем, какая культура, той культуры и закусывала. Да? Да. Че, мужики, ТО сделали? Алексей крутит. Поедем работать. Немножко по волкам, но тут чуть-чуть мы. Потому что плащинку поставить. Сейчас костер доберем, надеюсь, если все нормально, не поломаемся. Поедем ячмень молотить здесь. Я подберу и обкосы, и все. Костром пока завершили. Вот переехал через дорогу, где вчера валили. Дошел до места, где уже вчера валили. Здесь часть позавчера валили, часть вот вчера. И вот где вот так с виду сухой, но в бункер идет какая-то чача вообще. Зелень, палки, семена. Ну тут все подряд еще такой. Костер, конечно. Его толком самого костра как такового и нет. Все подряд. Кое-где метелки костра попадаются. Что тут набьешь? Что там они с ним будут делать? Говорят, сдать хотят. Куда он сдать? Если мы со всех этих 100 гектар намолотим, если вот чистого 2 тонны, может, получится чистого. Если провеять его, там отделить как-то. Ячменек сейчас вот зайдем. Ребят тоже свалили, тут много. С вчерашнего дня. Вчера где-то полтинник они точно свалили. Сегодня вот, короче, пока задел есть. Сейчас вот обкосы надо, чтобы меньше топтали. Вчера только начали, сразу обкосили и косить. Так,
Решеты я настроил предварительно. Сейчас подкорректируем в процессе работы. Масса. Здесь быстро не походишь на такой массе. 12 метров, считай, что. Пока 4 километра иду. О, чистота какая, вот это да. Вымолот посмотреть, колоски. Да, он плоховат, зеленый. Ну лучше не сделай, тут зеленоватый просто попадается. Сейчас так-то будет поменьше маленько массы. По суше должен быть. Вот так-то особо нету. Есть, конечно, это под волком по-любому там. Такого, чтоб сыпал, нету. Резко. Да, красиво ячменек стоит. Густой, распустился, вообще шикарно. Такой бункер есть. Щупловатый ячменек. Так вроде ничего, но щупловатый. Так Чистый, чистый. Тут видишь что, Серег? Вот, видишь, желтый и рыжий пошел. Вот прям после этого волка рыжий. Там после паров, здесь после подсолнечника. Здесь лучше будет. Там вот сейчас сразу он такой массивный и цвет такой рыжеватый у него такой вот он. Да, я внимание обратил, что цвет другой. Здесь такой бледный, а там прям масса. Ее видать. Сейчас с того вон волка, с третьего пойдет прям нормально. А здесь из-за этого урожайность сразу прям на 5 центнеров минимум меньше. Здесь вот подсолнечник был, 70 гектар от посадки. А там пары. И пары еще прочизили елован чизелем. И вот там вот. Вот там будет. Да и так сейчас, в принципе, считай, почти волок еще чуть про этого бункер будет. Первый бункер ячменя в этом году. Пятница, короче, мужики. Какое число? 24 июля. Полный, молотим на майском, ячмень. 2 дня не молотили, я дома был. Там с фундаментом занимался под гараж. Ну тут как раз просто не надо было. Там подработкой занимались. Новый белорус у нас. Ну не новый. Приобрели 82-й. Как мы смеемся вместе с трактористом. Макс тоже, ну как бы вместе с трактором, с организацией
к нам перешел. Пошла коробочка. Тонн 9. Сейчас пока просто трактора заняты. Поэтому Беларусь возит. Озон у нас на этом, на таку, подрабатывают озимую пшеницу на семена. Поэтому Валтура Агро. Все, стрельнет сейчас скоро. Я, по-моему, новую ее ставили недавно. Она видно дальше, такая не Передний кузов не стал грузить, второй это. Ну, досыпать бункер. Один бункер высыпал в передний, в задний, один еще немножко, чтобы не давило на заднее колесо. Чуть доедет. Валтура. «25 июля, мужики. Десантировали меня. Иду, вон мой старичок стоит, трудяга. Ночью в машину сторожит, просто она утром уезжает. Сегодня поздно, сегодня у нас колесная болезнь на всей технике. МТ-150 корт пошел, сейчас колесо делают. Потом на двух бортовках, вчера на одной на выстрел, на одной тоже уже. Вот, делают колеса. Вот пока я тут, меня высадили, я тут сейчас помажусь. Промажусь, продуться не продусь без Т-150. В пыли весь, стекла все в пыли. Да, вчера, кстати, мужики, чуть не сгорел опять. Вовремя заметил. Почувствовал неладное.
скажем так, чиркать начал барабан на косогоре с полным бункером. Начал чиркать, вот здесь до семян краска облетела от температуры. Водой поливал, здесь шипело все. А внутри там искра по-любому. Короче, тяга у меня расконтрагаилась. Тут каркас. Вот насчет того, что у Полеси, конечно, уже сделан крепкий каркас. Намного прочней. Здесь каркас вот от вот этого смещения, от параллелограммного вот этого, держится одной лишь тягой. Ну там спереди перемычка, под низом камнеуловитель вот этот. Ну а на что она удержит там в целом? В основном вот этой тягой. Вот она идет тяга от бортовой. И вот распоркает. Она регулируемая. Левая, правая резьба. И она у меня... Ну, я собирался менять давно уже. Ну, как бы на шарах люфт. Вот сейчас вот он в свободном состоянии. Она ну, на шарах. Тут шары как типа СШР. И вот и у них уже люфт есть. И как бы корпус все равно ходит за счет этого на косогорах, пока она натянется, пока сюда сыграет. Вот у меня снизу расконтрагаилось, сверху, не, нормально все было, а снизу расконтрагаилось, еще на резьбе ход появился небольшой на люфт. И она у меня начал на косогоре первый раз он меня задел, до этого не задевал никогда. Сегодня я дуться не буду, решил так, потому что пока приедет, ладно, через день. Фильтр он в принципе не забивается воздушный, на 2 дня свободно хватает. Насчет этого мне нравится. Да ну. Радиатор от пылища, конечно. Ну вот сейчас уберем щеточкой. Греться не грелся. А завтра уж продуемся капитально. Вот здесь вот стоит приводного вот этого шкива ходового. Вот. Не так часто надо, но все равно, как говорится, надо шприцевать, пока время есть. Ну еще сегодня заодно помажу подшипник контрпривода. Самое главное не уснуть на колесе-то. Ремни Митсубоши, кстати, мужики все ходят. Все ремни состояние новых. Вот единственное, на компрессоре кондиционер. Ну там они быстро все равно выходят из строя. Вот он 2-й сезон, но он порепался, но пока еще ходит, в принципе. Ждем транспорт. Вован солярку привез. Заправим сейчас.
замерил, урожайность посчитал. 1400 метров я прохожу, чтобы набрать полный бункер с клей. Примерно 4,5 тонны, чуть больше, может даже. Это минимум 4,5. Вот. И получается, что урожайность 28 центнеров с гектара на данном участке сюда. Внизу может еще больше будет. Там мужики говорят, масса еще больше была. Так что по этому году как бы без единого дождя после в июне, короче, в середине, после десятых чисел вообще дождей здесь не было. Под налив не было дождя. Вон трещины, можно с ногой провалиться. Вот, и в таких условиях дает 28 центнеров местами. Ну вот это вот она, в принципе, должно все примерно минимум так дать. В среднем может получится меньше, потому что сверху там после подсолнуха 12 вышло, я подсчитал. Полный. Такая частота получается средняя. Ждем. Он пылит, Серега. 3 единицы. Впритык. Что, мужики, продолжаем уборку. Сыпет у нас 30 центнеров с гектара. Сейчас хожу 3,5 километров в час на двойном валке. Ну, до 4, я вот так вот. До 4, от 3 до 4 где-то так, в зависимости от массы. Потери, ну, присутствуют, конечно. Попробовал убрать потери до конца, ну, чтобы это, мусор идет, просто мусор возить 30 километров, зава все равно нет, как бы, есть ОВС-ка, сдавать будем так, просто из-под комбайн, тут смысл, поэтому мусор возить, потом скинут на сорность, лучше пускай с небольшими потерями, как бы, но почище и меньше возить этого мусора, и в итоге сдашь выгодней.
Утром, мужики, очередного дня. Чищу камнеуловитель. Вчера что-то бумкнул так хорошо. А я его уж не вскрывал несколько дней. Вот камушек. Раз. Вот камушек. Два. Все перевозчики собрались, когда первый рейс делают, все в куче, потом рассасывается постепенно. Мужики, так и сыпят пока что. Более-менее 30-ку. Такие вот волки массивные. Вот, мужики, дошел до пятен. Черные пятна. Что это такое? Помните, я показывал на барнование. Я барновал, и такие пятна солончаковые. Вот они и есть. Даже ноль, ничего на них не растет. Досыпать не будем. Спереди по одному бункеру в каждом кузове, сзади 2, 4 бункера. В районе 18 тонн, чуть меньше 18 тонн. Что, мужики, чешем на озимую пшеницу. Немножко, 75 гектар осталось на майском добрать, но все-таки решили. Вот это вот что свалил, я в прошлом видео показывал заросшую пшеницу. Я-то думал добрать ячмень и на нее уйти. Осталось пару дней, грубо говоря. Но тут вроде как намечаются дождички, хотя не знаю. И так, в принципе, могли бы, если все нормально, успеть. Но рисковать как бы... Дело в том, что пшеница, которая в бурьяне у нас заросла, она у нас проходит свободно 3-м классом.
Вообще, и на нее очередь, кто ее возьмет. Прям. А если сейчас пройдут дожди, может она третьим классом потом не пройти, будет как фураж. Поэтому как бы снялись с ячменя пока и еду на пшеничку молотить. Еду не торопясь. Комбайн старенький, чтобы не расшатывать лишний раз. Потихонечку доедем. 30, почти 30 до базы, и там еще час езды еще до поля. Так что, мужики, на этом пока по ячменю видео закрою по майскому. Думаю, больше смысла там снимать, одно и то же нету. Пшеницу тоже я уже снимал заросшую. Посмотрим потом, может что засниму. Всем спасибо за внимание.